Вообще очень приятно, что вы, как старые добрые времена, нашей советской закалки заблаговременно, вы с полковниками, с улыбками. Владимир Васильевич даже там успел с девчатами посиловаться, пообниматься. Сами Ну вот поэтому очень приятно, что у вас такое хорошее настроение. Сегодня праздник, день чинования памяти партизан, те, которые действительно вложили очень большую часть в нашу с вами победу над фашистской Германией. Знаете, наше поколение, ну мое, по крайней мере, поколение, еще действительно выросло на той истории. И я с огромным удовольствием, уважением и э, захватывающе слушал те истории вот, там, своего деда, смотрел те э, тогда достаточно любимые, одни из любимых фильмов про, про войну, про наших партизан, про ковбака. И, э, знаете, спасибо вам большое за то, что вы действительно сделали в те тяжелые для страны времена. Мы были огромной, независимой, сильной, сильной страной, которая, к сожалению, сегодня мы не имеет. Сегодня, к сожалению, повторяется та история военных действий э, у нас в Украине, как и тогда в Советском Союзе. К сожалению, те э, братья, и россияне, и украинцы, которые тогда подставляли плечо друг друга, прикрывали спины и э, сделали нашу с вами победу, сегодня почему-то по разной линии фронта. Но э, мы вместе с вами, так же как и тогда вы, всегда надеемся на то, что скоро это закончится, и мы будем опять же под мирным светлым небом и э, вспоминать и чтить подвиг как вас, так и сегодня тех ребят, которые отдали самое ценное за свою жизнь, за то, что мы сегодня с вами видели это чистое мирное небо, видели наших первоклассников, видели нашу э, независимую расцветающую Украину. Мы надеемся, и я думаю, что все это будет у нас впереди.